Ну еще раз, еще раз. А что за... Постукал по реле, только бург и завелся. Ну что, у нас же Нева начались. Не, уже не начались, уже продолжаются. Вот приехал на подмогу. Это для истории, для наших внуков и детей. Да, дети и так побачат. Пшеничку молотим. Урожайность не знаю, как будет. Конечно, хотелось бы краще, но что как... вродило, то и постар... да, то постараемся смолотить. Это наш комбайник Васконцев. Вот так внутри в нем. Вентиляторы включаем. Это свет. Да тут вентилятор дует, тут вентилятор дует, но в зеркало что было видно, это я, в зеркале видно, видно зеркале я. Это камера заднего вида. Я бачу что сзади. Особенно хорошо, когда сечкарный робот мне нравится. Это мы тоже поставили. Каком обороты барабана, я все бачу. Выставляю. Ну я ставлю 200-2200 здесь вот так. Это оно увеличивает в два раза получается. Это получается 1100 1150 оборотов. Это все тоже мы поставили датчики масла. Датчик давления масла, температура масла и зарядка. Ну еще все. Поставили кондиционер с фуры. Ну уже другие год. Вот, никак я не могу. Подключить, подключил, а проблема с моторчиком. Если не хочет управляться, качать. Так вот, здесь все нормально, все. Вроде тут дует. 3 июля начались у нас жнива, ячмень озимой Конечно, это я еще убирать дней, неделю здесь назад. Но только-только только сегодня после небольшого, не, большого ремонта, а может и небольшого. И богатенько мы перебирали. Я чуть-чуть не закрыл воздухом. Пара выпала нафиг. Вот здесь вариаторы реставрировали, шпонки, там реставрировали кулака. Еще хотелось в интернете зарубить. Тут подшипника поставить, бачу, мы я Ну, не успеваю. слива на носе. Тут решетный стан перерубили. Добрый интернет сейчас я. Два х простых поставили подшипника. Короче, нарубились мы возле него. Там он тоже. Поставили так самое. Два х простых. Надеемся, как оно будет ходить. Чебуреку бегом, их не ждет, треба молотить. Газон, двигатель рубили тоже. Дотянули, короче, мы в этом году все разом. Кум приезжал, мотора рубил. Сейчас покажу в каком состоянии мотор у нас получился. Ну, еще подрепетировать треба чуть-чуть. Все, моторчик такие у нас еще свечи чуть-чуть, какие-то там паршивы однако кость палит. уже не чем заменить. Ну, пока так. Побину постараемся обшить. Первый ячмень, почти полный бункер, 5% процентов 80. Не знаю, тут сколько соток. То есть, вот это убрал, почти 10 килограмм, наверное, 600-700, я дам еще кусочек. Сейчас будем выгружать. Все у нас на мази. Привет! Привод. Как урожай не вида. Ну, с Богом я первый урожай. В этом году один а из меня. Первый урожай один а из меня. 2024 год это на огороде сейчас подстроим трошки комбайн ну, вроде подстроили я стараюсь каждый год сперва прежде чем куда-то выезжать або на колы могу к себе все ее зимы и меньше в первую очередь у себя на поле на огороде настраивать комбайн якобы чтобы потерь пока не было ветер ну в общем все полностью подстроил чтобы я уже к людям приехал не, настраивал его на, у них на огороде а у себя может здесь сыпется, может здесь это ну что, фары тревог поставить, хочу другие поставить. Продуть его. А так вроде все. Ну пока все. Гнива распечатана.